Отвертка Work Pro с храповым механизмом, с трещоткой. Имеет 6 насадок, 6 двухсторонних насадок, намагничивающихся. Кстати, они магнитятся друг к другу. Вот. Гнезда, в которые вставляются эти насадки. Очень хорошо вставляется, они фиксируются внутри своего гнезда. Так, как работает у нас? Вот она работает трещотка. Переключение трещотки работает вот на этой части отвертки, где указано стрелочками. Так, вставляем насадку. Чтобы ставить насадку, ничего не требуется, просто вставляется и все, она уже не вытаскивается. Закручиваем или откручиваем. То есть у нас надежно зафиксирована здесь. Она не на магните, а на защелке. Так, чтобы извлечь насадку, нам нужно оттянуть вот эту синенькую штучку. Мы вытаскиваем и меняем на другую насадку, какая нам нужна. Так, опять вставляем. Вставляется она просто без чего-либо, а вытаскивается уже оттягивание. Так, что еще? Ручка у нас прорезиненная, качественная, надежная. Ничего сильно тут не болтыхается, кроме вот самой головки немножко слышно какие-либо звуки. Сами насадки сидят хорошо, жестко. Вот размер, можно сказать, размер с ладонь мужчины.